Всем привет! Сегодня у нас 5 декабря, и я решила, что пора наряжать елку и вообще украшать дом к Новому году. Вот хочу показать вам, как выглядит комната до всяких украшений. Потом покажу, как буду наряжать и как будет все это выглядеть после. Немножко экскурсия по комнате. Обычно я кухню все время показываю. Вот телевизор у нас на камине стоит. В камин мы, кстати, вклеили сзади зеркало, как советовали в каком-то комментарии. И зеркало такое с фрезеровкой поставили. Красиво смотрится. Потом сейчас гирлянду туда положим. Я думаю, будет красиво. Вот здесь такая стеночка. Кровать. Это вот как раз дверь на кухню. Шкаф. Диванчик. И вот еще хотела, кстати, показать. Обзавелись вот таким стульчиком. Стул заказывала на Wildberries с каретной стяжкой. Бирюзовенький, подо все в комнате подходит. Вот. Он мне очень понравился. 9400 рублей стоил. Но он такой устойчивый, добротный, ножки деревянные. Вот классный такой стул. Сзади еще такие вот, как гвоздики набитые. Я не знаю, как они называются. Такой прям красивый королевский стул. Мне кажется, вот на фоне камина, на фоне елки должен классно смотреться. Вот. Ну что, приступим наряжать. Мы достали все елочные украшения. У нас их целых 2 коробки. И вот такая елка из 2 частей. Сейчас будем ее наряжать. Ну вот, елочку я наконец-то собрала, расправила. Все руки себе обколола ей. Вот такая она у нас до потолка практически. Сейчас я ее еще установлю к окну. Намотаю на нее гирлянды. Вот, ну что, в этот раз она довольно-таки пушистенькая получилась. Там на моем канале есть видео. Старое уже 2 года назад снимала. И я там как-то не очень удачно ее расправила. Она была у меня как этажерка. Сейчас вроде получше. Старалась все веточки растопыривать в разные стороны. Вот. Так, ну что, будем дальше наряжать. Сейчас буду гирлянды наматывать. У меня вот здесь целый арсенал разных гирлянд. Посмотрю вообще, что работает, что не работает. Целая куча всяких гирлянд. Так, ребята, смотрите, я намотала гирлянды. Не только на елочку, но и на еловую такую ветку. Еловая, не знаю, тоже гирлянда, которая лежит на камине у телевизора. Вот. Здесь у меня есть и гирлянды на батарейках. Это вот в камине. Это я в Фикс-прайсе покупала такие звездочки. В прошлом году покупала вот такие вот домики. Очень красивые. И нашла еще старую гирлянду. Вот она разноцветная. Я вообще обычно люблю гирляндочки такие с золотыми огоньками. И я ее каждый год просто откладывала. Я ее не вешала. Вот, но в этом году что-то я так подумала и решила вот ее на еловую ветку намотать. И, по-моему, очень даже прикольно выглядит. Вот, а вам как? Нравится? Игрушки еще пока не вешала. И еще одна гирлянда. У меня гирлянда штора на окне. Вот, сейчас плохо видно, потому что еще светло. За окном у нас вот так снежок. Зима настоящая. Вот, но вот такая вот она на прозрачном шнуре с золотистыми лампочками. Теплый белый свет называется. Вот, когда стемнеет, я еще в темноте все это покажу. И еще у меня, кстати, осталось 3 маленьких гирляндочки. Вот такие елочки фикс-прайсовские и 2 гирлянды на леске. Вот такие. Вот это вот она как с пробкой. Она для бутылок идет. Я пока не знаю, куда их намотаю.
У меня вот такая еще есть маленькая елочка. Кстати, с вот этими вот литыми иголочками. Я ее, наверное, на кухню поставлю. И, может быть, какую-то гирлянду на нее намотаю. Посмотрим. И еще вот такая гирлянда есть со звездами. Повешу ее на кухне на окно и обязательно все это тоже сниму. Ну вот, нарядила я полностью всю комнату. Давайте покажу вам поближе, что получилось. Как видите, за окном уже стемнело. У меня целый день ушел на украшения. Все время так, уходит целый день. Вот наша елочка. Так. Игрушки как-то я вам показывала уже вблизи. Люблю вот такие вот, как коллекционные игрушки красивые. В этом году, правда, еще новых не покупала, но думаю, еще что-нибудь докупим. Вот такая вот елочка. Красавица. Вот здесь еще рядом с моей фотографией такая вот малютка елочка стоит. Хотя, может, я ее сейчас на кухню перенесу. Посмотрим. Вот. Вот наш камин. На камин, возможно, еще носочки докупим, повесим. Красота. Тоже сюда игрушечки всякие, шарики повесила. Сердечки. Свечи. Ну, свечи мы не зажигаем, просто так стоят для декора. И вот гирлянда на окошке. Основание у елки в планах по-другому закрыть, но это сделаю уже не сегодня. Ну и еще из новогодних украшений у нас на люстре мишура. Ну и хочу показать, как мы украсили кухню. Здесь украшений совсем немного, вот, но они есть. Это вот такие гирлянды в виде звездочек. Ну, так симпатичненько выглядят. Разные. Потом вот такая клеенка на стол. С Дедушками Морозами. С елочкой. Ну, прям вообще новогодняя, как по мне. Садишься чай пить, и сразу новогоднее настроение появляется. Вот. И диванная зона такая же, как и в прошлом году. Пледик, наволочки и вот такие Дедушки Морозы. Ну и еще вот такую фигурку достала, поставила на морозильный ларь. И вот здесь, где микроволновка, тоже поставили небольшие украшения. Вот. И хочу пару слов еще сказать о нашем ремонте. Кухня, как видите, до сих пор без фасадов, но мы их уже заказали. Мы их заказали, и нам их уже сделали. Нужно будет... Сегодня вот у нас 5 число, 9 декабря мы поедем в Москву забирать их. Вот, фасады на нашу кухоньку обошлись нам в 39 тысяч рублей. Вот, они очень подорожали за год. То есть в прошлом году мы могли купить их за 25 тысяч. У нас тогда не получилось, машина сломалась, пришлось потратить эти деньги на другое. И за год вот так сильно подорожали фасады. Мы, конечно, вообще в шоке были. Вот, но что делать? Вот, и с бойлерной, в общем, решили мы фасады не заказывать, потому что они тут большие, двухметровые, и это было бы очень дорого. Вот, и пока что мы вот такую сюда шторку повесили. Здесь карниз потолочный. Вот. Шторку при желании можно задвинуть. Но нам как бы удобно вот так пользоваться. Повесили тут такую штучку серенькую. Вот. Ткань та же, что и на окне. Вот, одинаковые шторки. Ну, как по мне, нормально смотрится. Конечно, все открыто. Есть еще мысль повесить сюда, знаете, такие шторы
как веревочки бывают, как нитки серебристые. Вот, можно такую сюда повесить, она прикроет. Но единственное, что карниз мы как бы такой одношинный купили. И не знаю, как сюда можно еще одну шторку повесить. Ну, придумать можно. Вот. И еще из ремонтных работ, ну как из ремонтных, то, что касательно кухни, на Алиэкспрессе заказала вот такие ручки. Вот у меня, вообще я заказала 2 набора по 10 штук. 4 ручки мы там использовали для одного дела. Вот. В общем, эти ручки будут на всех открывающихся шкафчиках. То есть все верхние шкафы будут вот с такими бриллиантиками. Ну, все, которые просто распашные. А выдвижные ящики там тоже будут со стеклянными вставками ручки, но там будет форма ручка скоба, чтобы ее можно было удобненько открывать. Вот как у нас сейчас на ящике выдвижном старая ручка там. Вот будут такие же новые. Они еще пока не доехали. На Алиэкспрессе заказала. Надеюсь, будет красиво с нашими фасадами. Вот. Ну все. Всем пока. До новых встреч.